Привет всем! В комментариях к предыдущим видео было много просьб записать видео на тему, как припаять провод к контактам гибкого неона. В этом видео постараюсь более подробно рассказать и показать пайку, а также какие типы соединения бывают. Бывает два основных типа соединений гибкого неона. Это последовательное и параллельное. Последовательное соединение – это когда конец одного элемента подключается к началу другого и так далее. При последовательном подключении можно сэкономить на проводе, в некоторых случаях значительно. Но недостатком является то, что при такой схеме общая длина гибкого неона в одном светильнике или вывеске не должна превышать 5 метров. Иначе токопроводящие дорожки гибкого неона будут перегреваться и в конечном счете перегорят. Параллельное соединение – это когда начало первого, второго и последующих элементов производится от одной точки. Преимуществом является то, что общая длина гибкого неона в одном изделии может быть больше 5 метров, а недостатком является больший расход провода, соединяющегося между элементами. Для быстрой и качественной пайки контактов нам потребуется паяльник на 40 Вт или паяльная станция, инструмент для зачистки проводов, припой, канифоль-гель желательно с маркировкой «Актив», так как он содержит активные вещества для более качественного нанесения олова на контакты, небольшой пинцет, плоскогубцы и ножницы. У разных производителей гибкого неона есть свои особенности, поэтому пайка их контактов может немного отличаться. Рассмотрим вариант пайки провода гибкого неона из силикона на 6,8 мм и гибкого неона из ПВХ. Первым делом разъединяем жилы провода и одну из жил укорачиваем примерно на 4 мм. Это расстояние равно расстоянию между контактами гибкого неона. Очень важно сразу определиться, какую из жил будем укорачивать в дальнейшем, чтобы соблюдать полярность. Каждый провод имеет маркировку, либо цветом самой жилы, в данном случае одна из жил имеет серебристый оттенок, а вторая медный. Либо маркировка наносится на оплетку, например, тут мы видим пунктирную линию на одной из жил по всей длине провода. Зачищаем провод, наносим канифоль-гель и наносим олово. Если мы делаем параллельное соединение, то нам нужно соединить 2, а иногда и 3 провода в одной точке. Для этого также одну из жил на каждом проводе укорачиваем на 4 мм, зачищаем провод на большую длину, делаем скрутку, наносим канифоль-гель и наносим олово. А излишки срезаем. Далее припаиваем к контактам гибкого неона. Важно не перегреть контакты, для этого не следует держать жало паяльника более 3 секунд на одном контакте. Теперь об особенностях. В зависимости от производителя гибкого неона из силикона 6 на 12 мм вытянуть гибкую плату для более удобной пайки контактов не всегда получается, особенно если это длинные отрезки. Плата должна вытягиваться свободно. Если этого не происходит, тянуть, применяя усилия, не рекомендуется, иначе можно оторвать контакты гибкой платы. В этом случае можно сделать небольшой надрез в основании гибкого неона. Оголяем контакты и наносим олово.
Припаиваем провод. Далее ставим заглушку. Как правило, большинство производителей гибкого неона из силикона размером 8 на 16 мм гибкая плата вытягивается свободно. В таком случае немного вытягиваем плату, наносим олово, и припаиваем провод. Далее возвращаем плату, вытягивая ее с обратной стороны, и ставим заглушку. Достаточно удобно соединять провод с гибким неоном из ПВХ. У такого неона по всей его длине, параллельно гибкой плате, на которой расположены светодиоды, проходят две токопроводящие жилы. Производители гибкого неона из ПВХ, как правило, предлагают приобрести с ним специальные гвоздики, которые вставляются в срез жил. Далее на гвоздики наносим канифоль гель, наносим олово, и припаиваем провод. Ставим заглушку. Несмотря на это достоинство, у гибкого неона из ПВХ есть свои минусы, поэтому его практически не применяю в своих изделиях. И в дальнейших видео постараюсь сделать обзор на гибкий неон из ПВХ и силикона. Если у вас остались вопросы, оставляйте комментарии под этим видео, либо пишите в директ в Instagram, ссылка будет в описании под этим видео. Всем пока!